Уважаемые подписчики, сегодня предлагаю испечь хлеб на закваске на каждый день. Я пеку этот хлеб чаще всего. Он настолько универсальный, что его можно видоизменять в зависимости от пожеланий и настроения. С вечера поставим закваску. Для нее смешаем все указанные ингредиенты и оставим в прохладном помещении при температуре 21-23 градуса на 8-12 часов. Муку для закваски вы можете взять любую. Можете взять просто пшеничную высшего сорта, можете взять пшеничную со смесью любой другой цельнозерновой муки. Однако следует иметь в виду, что при использовании цельнозерновой муки ваша закваска будет более кислой, и если вы планируете испечь этот хлеб с длительной ферментацией, то желательно использовать только пшеничную муку высшего сорта. На следующий день мы видим, что закваска поднялась более чем в 2 раза, и это очень хорошо. Тесто мы замесим при помощи ферментолиза, то есть мы смешаем муку, все указанное количество, большую часть воды и все указанное количество закваски. Все хорошо смешаем и оставим при 28-30 градусов на 1 час. Муку вы можете брать на свое усмотрение. Количество цельнозерновой муки может варьироваться от 10 до 30%. Следует учитывать, что данная рецептура дана на общее количество муки в 500 грамм. Количество цельнозерновой муки в тесте будет влиять на его конечную кислотность, особенно если вы планируете выпекать этот хлеб с длительной ферментацией. Поэтому, если вы любите хлеб без выраженной кислинки, то используйте 10% цельнозерновой муки. А если вам нравится более выраженная кислинка, то вы можете добавить до 30% цельнозерновой муки. По окончанию ферментолиза добавляем всю соль и оставшуюся воду. Воду регулируйте по своей муке, а также по тому, насколько влажным вы хотите получить свое тесто. Добавление воды в 2 подхода является французским приемом и используется практически повсеместно. Второе добавление воды носит название бассинаж. Это делается для того, чтобы улучшить развитие клейковинного каркаса в тесте, так как он развивается лучше всего при относительно невысокой влажности теста. В зависимости от состояния вашего теста необходимо сделать 2 или 3 подхода складываний. Если вы видите, что ваше тесто недостаточно сильное, вы можете сделать дополнительный подход. Если же вы видите, что ваше тесто достаточно упругое и эластичное, ориентируйтесь на него, а не на указанное количество подходов. При работе с тестом необходимо следить за тем, как развивается тесто, и использовать данные рецептуры как рекомендации. Рецептура является своего рода нотами, партитурой, поэтому пекарь, как и любой музыкант, должен интерпретировать рецептуру в зависимости от ситуации. При выпечке данного хлеба я обычно не пользуюсь мукой, а пользуюсь просто водой.
Но для наглядности я покажу и использование муки для тех хлебопеков, которые только начинают свой путь в мире хлеба. Сделав предформовку, оставим тесто расслабиться на 15-25 минут под тканью. Затем сформируем заготовку. При формовке заготовки следует следить за тем, чтобы мука не попала в тесто. Поэтому именно по этой причине я обычно не пользуюсь мукой, но если вы пользуетесь мукой, следите за тем, чтобы мука не попадала внутрь куска теста, так как она будет образовывать непромесы. Цель формовки – сформировать натяжение на поверхности заготовки. Для этого можно дополнительно подтянуть ее, используя технику стичинга, положив заготовку уже непосредственно в корзину для расстойки. Опять же, следует иметь в виду, что излишки муки нужно удалить. Сформировав заготовку, необходимо оставить ее на рабочей поверхности еще на час-два, в зависимости от состояния теста, температуры окружающей среды, а затем убрать в холодильник на холодное брожение от 12 до 24 часов. Обычно я не выпекаю в чугуне, но вот сегодня мне захотелось показать выпечку в чугуне. Особенно она будет полезна для тех хлебопеков, которые только начинают свой путь в мире хлебопечения. Кастрюлю необходимо разогревать в течение 1 часа на полную мощность вашей духовки, а затем выпекать хлеб, снизив температуру до 250 градусов первые 20 минут, а затем убрать крышку и выпекать еще 20-25 минут при температуре 230 градусов Цельсия. Как я уже сказала, это тот хлеб, который я выпекаю чаще всего. Я всегда использую различные виды муки, различную степень влажности в зависимости от муки. Но это тот вариант хлеба, который мне больше всего нравится, который очень легко интегрировать в любой, даже самый занятой график. Если вам понравилось это видео и вы нашли его полезным, я буду признательна и благодарна, если вы подпишитесь на мой канал, поставите лайк, а может быть, разместите ссылку на это видео в своих социальных сетях. Пеките на здоровье!